вот у нас сегодня last morning in Шри-Ланка. Мы в Трип-остров так и не поехали. Решили, что не хотим напрягаться, потому что у нас на следующий день завтра самолет, рейс, долгий перелет, вот. И это не последний наш раз на Шри-Ланке. Приехали в Тайнес-Вилла, на наш домашний спот. Да, космос. Ну вот напоследок мы Тебе классно там сзади вид. в Пенке побаловались. И сейчас едем в Коломбо, по дороге заедем в одно место. Я очень надеюсь, я уже боюсь вообще о чем-либо говорить. Я туда уже 3 года хотела попасть. Должно быть прикольно. Погуляем в Коломбо. Посетим тоже несколько классных мест, которые нам посоветовали местные русские ребята. Вот. И все, летим в Москву. Я мощно похудела на Шри-Ланке. Подписывайтесь на мой инстаграм, я расскажу секрет, как похудеть за месяц на 20 килограмм. Сейчас булки как раз куплю. Мы приехали в слоновий питомник, Пинавелла называется. С космосом оделись красиво, хотим сделать фоточку со слониками. Билет, кстати, стоит 2500 рупий, что очень много, потому что для местных такой же билет стоит 100 рупий. Классно. Здесь можно кормить еще маленьких слоников молочком, но это утром, и уже кормежка закончилась. Реснички. Только что здесь было очень много слоников, целое стадо. Нафоткались, наверное, классные получились фотографии. Вообще территория этого питомника очень красивая, такая ухоженная. Здесь очень красивый вид на горы, пальмы. Мы были сейчас в одной части питомника, и все слонов повели купаться. А оказывается, купаются они вообще в другой части. Вот мы вышли с питомника, перешли через дорогу. О, классные какие-то сувениры. Можно взять. Прикольная бумага. Ой, бумага. Вау. Зайдем туда, да. Держись. Слоники. Ну им тут хорошо, судя по всему, живется, да? Наверное. То есть это не какое-то место, где их эксплуатируют, а они просто ходят, едят, купаются, отдыхают. Здорово, красиво. Да, Нам понравилось в целом, да? главное природно. Ну, Да, то есть, так, природно, то нет есть ощущения, что Органик. Нету, да, ощущение, что это зоопарк. Очень миленький магазин, много всего красивого, и все это сделано из переработанной бумаги. Бумага делается из какулек слонов. Вот. Понижение слона, экскременты забраны, и солнце сушится. И взрослый слон ест среднее число 180 кг пищи и понижает приблизительно 16 раз в день. Моя диета является высоковолокнистой, и экскременты также. В общем, экскременты потом дезинфицируются, варятся, потом они измельчаются, перерабатываются. И из каждых 10 килограмм экскрементов производится 120 листов бумаги. Вот так вот отлично. Представляете? Безотходное производство. Вот так выглядит бумага из слоновых какулек. Ничем не пахнет. Маша покупает бумагу. Космос делает собаку головой вниз. Смотри, я тут нашла отличный себе бэкграунд для съемок из переработки. Он не обработан до конца. Ого, прикольный. Смотри, какой красивый. Стоит 150 рупий. Ого, классно. Вау. Угу. Вот так делают бумагу, оказывается, представляете?
Это уже обезвреженные, сваренные, измельченные. Так вот стекает вода. It's a paper. Wow, cool. And you dry it? Yes. Вау. Cool. This paper after hang this hanger. Try to one day. Космос, потрогай. Потрогай космос. А вот уже сухая бумага. This paper we are finally ironing. Ее потом еще This гладят. after iron paper. This is smooth. О, вот это уже поглаженное. Вот здесь написано, что каждая тонна переработанной бумаги спасает 15-20 деревьев и на 35% меньше воды и на 64% меньше энергии уходит на производство такой переработанной бумаги, чем бумаги из деревьев. И нашим подписчикам покупаем открыточку. Она будет в нашем шри-ланкийском подарке, который мы скоро разыграем. А продавщица Космосу еще вот открыточку подарила. Так приятно. Молодец. Собачка. Вот мы едем, и уже почти доехали до Коломбо. Наша дорога от Виллы до Слоников, до Пинавеллы заняла 5 часов. И теперь от Слоников до Коломбо, хоть ехать всего лишь 100 километров, мы едем уже почти 3 часа, потому что очень много машин, трафик. Но Космос ведет себя прекрасно. Но тем не менее, я поняла, что в следующий раз ему нужно уже отдельное место в машине, потому что он стал настоящим взрослым человеком, и с ним вдвоем на руках уже очень тесно, очень неудобно. Это что за бич? Смотрю, как модель позирует, типа. Наконец-то приехали. Едем жрать. В Коломбо. Сначала забронировали один отель за 30 баксов, ну просто хотели оставить это вещи. Но там было максимально не очень. Мы нашли другой поблизости за 50, забронировали нам эту маленькую комнатку, оставляем вещи и бежим есть, потому что мы весь день ничего не ели, кроме тех булок, которые мы видели, и тонны бананов. Хочется уже чего-то не сладкого. Космос остается, мы пошли. Ты тут пока порядок наведи. Вещи Космос перепакует, чтобы мы с одним чемоданом в итоге улетели, а не со всей вот этой кучей. Им понравилось. Я не знаю, выглядит там. Ой. Вау! Вау, я такого давно не видела. Новый год. Мы были на побережье, просто приехали, а тут везде Новый год в Коломбо. Я вообще голодная. У меня рис, баклажаны, вот эта штучка самбал, но это вы уже знаете, овощи. Классно. Сладенький, иди сюда. Напоследок нам достался максимально резкий. Нет, максимально дерзкий, как пуля резкий. Супер просто вообще. Мчим по Коломбо. On the left. Пора вставать в аэропорт. Летим в Москву. Месяц очень быстро прилетел. И, кстати, это мой 3-й раз на Шри-Ланке. Почему-то мне 1-й раз очень понравилось, 2-й не очень. После 2-го я вообще не хотела возвращаться. А сейчас 3-й раз я прям по-новому взглянула на эту страну и хочу даже возвращаться. У нас классная компания была. Спасибо Юле за то, что круто перезагрузила всех с помощью йоги. Друзьям нашим Юхане и Катрин за приятную компанию. И огромное спасибо от меня Маше, Паше и Леону за то, что постоянно помогали мне с космосом. И то, что касается кемпа, все классно прошло. Мы хотим устраивать подобные кемпы, но с более лучшей организацией, с более интересной программой несколько раз в год. Так что подписывайтесь на мой инстаграм, чтобы быть в курсе того, какие у нас предстоят поездки. Космос завтракает и смотрит мультики. Лайфхак, чтобы наушники не были большими. Worry of the morning's
Ну а мы тем временем уже приехали в Москву со Шри-Ланки и привезли вам небольшой подарок. Это, конечно же, чай с острова Цейлон. Вот такая замечательная кокосовая мисочка, в которой вы можете готовить вкусные боулы. Кокосовое масло, которое можно добавлять в еду. Цитронелла – это супер популярное средство от комаров на Шри-Ланке, мы его обожаем, мы его постоянно используем. И конфетки, шри-ланкийские конфетки. В общем, этот подарок мы отправим одному из вас. Он хранит в себе вибрации Шри-Ланки. И для того, чтобы его получить, нужно всего лишь поделиться этим видео у себя в любой социальной сети и оставить комментарий под этим видео, в котором вы опишете свое идеальное путешествие, куда бы то ни было. Мы обязательно прочитаем все ваши комментарии. Через неделю под следующим видео мы объявим победителя.